Помилуй меня, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедро Твоих очисти беззаконие мое, наипаче умы меня от беззакония моего и от греха моего очисти меня, яко беззаконие мое, а знаю, грех мой предо мной есть воину, Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во славе всех Твоих и победишь внегда, судите Ти, себо в беззакониях зачат, если во грехах родимя мать моя, себо истину возлюбил, и бесвестная и тайная премудрости Твоей я явил мне идти. Укропиши мя и сопом, и очищися, мыши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радости и веселья, возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто содержди во мне, Божий дух право обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего, и духа Твоего святого не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего и Духом Владычным утверди меня. Научу беззаконное путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави меня от кровей Божий, Боже, спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усне мои отвердишь, и уста мои возвестят хвалу Твою. Я, каще бы восхотел, если жертвы дал бы хуба, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу, дух сокрушен, сердце сокрушено и смиренно, Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволиши жертву правды возношения и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы.